Глаза ясные, как синее небо, знак контрактора. Того, кому повелитель духов ветра дал силу всех своих ветров. Печать ветра. Стресс на работе? В сторону. Семейная ссора? В сторону. Горечь расставания? В сторону. Отодвиньте в сторону все ваши неприятности. Вам необходимо расслабиться на горячих источниках Марунаги. Мы здесь! Это и есть источники Марунаги. Они становятся популярны. И реклама делает свое дело. Но ты, Юкари, и правда удачлива. Выиграть поездку сюда в телевизионной викторине. Удивительно, да? Что за передача была? Ну, та, в которой ты поездку выиграла. Вызов всем горячим источникам мира, да? Ты же сама так сказала, Юкари. Да-да, именно так. А такая викторина есть вообще? Серия 16. Отец и сын. Прошу прощения за неожиданное приглашение. Это о чем? Вы хотели с нами поговорить? Вообще-то, как двум лучшим подругам Аяна, у меня к вам просьба. Пожалуйста, выполните единственную просьбу Каннаги Джунга к вам. Что же задумал отец Айно? Попросив нас притвориться, будто ты выиграла поездку, и чтобы пригласила Айно и Казуму-сана. А какая разница? По крайней мере, мы бесплатно съездим на горячие источники. И то правда. К тому же, я чувствую, когда Айоно-тян и Казума-сан вместе, должно случиться что-то интересное. Нанасе, Юкари! Вы чего застряли? Уйдем, ведь без вас. Очередная идея главы клана? Так ты догадался. Естественно. Все в сторону. Самое время им прибыть. Мужчина и женщина на горячих источниках. Лучшей ситуации не придумать. В этот раз что-то должно случиться. Аяно. Казума. Великолепно. Точно. Надо рассказать Генме. Пора взглянуть в будущее. Что? Генма отправился на источники Марунаги? Папаша. Сынок. Плохо дело, чую одна ошибка и быть в беде. Если они пересекутся, рассчитываю на твое благоразумие, Генма.
Извините, что притащил вас с собой. Не беспокойтесь об этом. Тем более, предложил это я. К тому же, сопровождая вас, я получила предлог поехать на горячие источники. Понятно. Отбросьте все! Это наша гостиница? Что и ожидалось от приза с ТВ-викторины? Чего ты зеваешь постоянно? В последние дни никакого отдыха не вижу. Видать, потому что вечно с тобой таскаюсь. А кто тебя бросит? И вообще ты... Вот и собираюсь хорошенько расслабиться на источниках. Ну, идем уже. Вот блин. Кто догадался его позвать? Твой папа как бы. Ну, Казума-сан и Рен-кун в эту комнату, а мы напротив. Эй, чем теперь займемся? Естественно, на источнике. Гляньте, гляньте, тут даже курорт есть. Сходим? Идем. Брат, может, тоже сходим? Иди один. А я хорошенько расслаблюсь под открытым небом. Похоже, ты и правда устал. Ну ладно. Вот это ванна! Отлично! Дадим нашей коже отдохнуть на полную. Ага. Весной лучше всего кипарисовая ванна, да? Точно. Точно. Раз уж на источниках, надо джакузи посетить, да? Точно. Точно. Раз уж на источниках, надо под водопадом посидеть, да? Точно. Точно. Раз уж на источниках, надо в сауне побывать, да? Точно. В итоге все хорошо, да? Все в сторону. Мужчине положено ходить в ванну под открытым небом. Господин Генма, я принесла горячительного. О, благодарю. Катрин, неожиданно. Тоже расслабляешься? Почему и ты здесь? Что за вопрос? Это ж коньёк. Коньо? Чего это она? Вот так сюрприз. Встретить тут Казуму. К тому же, увидеть его вот так. А все-таки, что это такое коньоку? На курсах японского об этом слове не упоминали. Проголодалась я. Да, скоро ужин уже. Кстати, чем Казума занимается? Пожалуй, хватит. Батяня. Казума. Когда жить успел? Я и не умирал, дурень ты. Сын, которого ты из дома вышвырнул, избил тебя до полусмерти. Я думал, ты со стыда харакири сделаешь. Не задирай нос из-за единственной победы. В следующий раз я покажу, что ты мне не противник. Отлично, я еще раз докажу, кто из нас сильнее. Глупец. Выкини из головы одну единственную случайную победу. А для старикана ты довольно неплох, Батяня.
Ты все так же слаб, как 4 года назад, Казума! Отец! Дядя Генма? А я-то думал, от чего плохое предчувствие. Почему дядя здесь? Да вообще, что творится-то? Похоже, нечто вроде матча-реванша. Думаешь, надо их остановить? Но как? Одна ошибка и смерть? Рен, останови это. И для Казумы, и для дяди Генмы ты самый дорогой человек. Так что тебя не послушают и прекратят. А что, если нет? Ну, возможно, пострадаешь слегка. Хочешь сказать, помру, что ли? Господин Генма, ваш ужин остывает. Вернитесь в комнату, пожалуйста. Инспектор Тачибана? Вы почему здесь? Дела с господином Генмой. Тебя я могу в любой момент одолеть. Только остывший ужин плохо. Повезло тебе на сей раз, как и тебе. Следующая встреча станет последней. Блин, проголодался я. Давайте перекусим. Брат, неужели нам инспектора Тачибану мамой теперь звать надо? Отвратительно! Дядя, ты отвратителен! Вы что, поверили? Заправился. На днях отец упоминал об отдыхе на источниках, но я и не думал, что это будет сегодня и именно здесь. Мерзавца уже выписали из больницы. Знаешь, брат, не мог бы ты с отцом более... Не смей продолжать. Ладно, пойду я. Пойдешь куда? А что, не ясно? Рен-кун, как раз вовремя. Пойдешь в комнату отдыха? Там вроде есть игровой автомат и настольный теннис. Звучит неплохо. А где Казума? В ванну пошел. Опять? Сказал, что из-за отца снова вспотел. Слушай-ка, ведь может быть дядя тоже... Опоздали. Яблочко от яблони. Даже мыслят одинаково. Говорил же, следующая встреча станет последней. Теперь тебе удачи не видать, слабак. Покончим с играми. Исчезни, старик. Твои слова до тебе же в уши. Господин Генма, после 11 ванны закрыты. Если хотите успеть, поторопитесь. Тебя я могу в любой момент одолеть. Только ложиться спать потным плохо. Тебе опять повезло. Следующая наша встреча непременно станет последней. Что-то я утомилась. Может, тоже в ванну сходить? Хватит, пожалуй. Источники отлично. Начисто смывают и усталость, и нервоз. Отчего ж ты нервничаешь? Да ни от чего, просто надоел приставучий сын. И ты тоже? А в моем случае Батяня, он глупец, не ведающий своего места, эгоистичный упрямец, высокомерный наглец, хладнокровный диктатор, громко проигравший, не признающий ошибок идиот. Надеюсь, ты готов принять свою судьбу? Готовым надо быть тебе. Кажется, стоит тебе. Опять опоздал.
Все-таки открытый источник лучше всех. Лучший. Катрин? А ты откуда здесь? Я-то думала, кто тут. А это жрица Канаги. Ты зачем тут? Тебя это не касается. Вот все думаю, что же за коньяку имел в виду Казума? Казума и Катрин? Помолвлены? И что это значит? Похоже, она в шоке. Чего-то я недопонимаю, но... О, бог мой, хочешь сказать, вы с Казумой на коньяку не осмелились? Так тебе же до коньяку с Казумой еще расти и расти. Лишь после коньяку мужчина и женщина могут понять друг друга. А поскольку у тебя с ним коньяку не было, ты и знать о нем ничего не знаешь. Работает. Работает ведь. Насколько же могущественно это коньяку. Аяно-тян. Ты как? Чего ты так разболталась про коньяку? Извращенка. Если хочешь сразиться, я к твоим услугам. Кто тут извращенка? Идет. На сей раз я положу этому конец. Казума! Брат! Сестра! Ты что удумал? Гад, кончилось мое терпение. Опять, что ли? Ага. Это сестра. Чего? Может быть, для брата и отца это некий способ общения? Будто язык кулаков? Вот как. Они не честны с собой. И нормально разговаривать не могут. Поэтому так. Это папа Казумы. Познакомиться надо бы. Что делать? Оставь. Пускай сами разбираются. Все равно никому их не остановить. Как же? Что, старикан, выдохся? Не хочу до твоего доживать. Вот еще. Сопляку не проиграю. Пора заканчивать. Что? Попался! Гори в аду! Достал? Немыслимо. Чтобы отец... Казума? И правда, Казума и дядя решили все в драке. Умри! Сдурел? Чего лезешь? Ничего я не лезу. Что с тобой? Притворяться, что хочешь закончить вражду, чтобы выкинуть такую подлость? Я в своем репертуаре. Нечем хвастаться. Почему ты всегда такой? Кричать-то незачем. Заткнись! Верни мое доверие! А ты мне доверяла? Ни капли. Просто неправильно поняла. Думала, вы с дядей все проблемы решите кулаками. Кулаками решим, значит. Блин, насколько же мерзким ты можешь быть? Совесть не мучает, нет? Нисколько. А должна бы. Как всегда, рано расслабился. Если не добьешь противника, обязательно пожалеешь. Дядя.
Сволочь! Тебя я могу в любой момент одолеть. Только не хочу причинять гостинице больше проблем. Тебе опять повезло. Да, по-моему, проблем вы уже натворили. Ну-ка, не дергайся. Раны нужно обработать. Потерпи. Не помню, чтобы просил тебя об этом. Не могу же я бросить тебя с таким лицом. Черт, старикан совсем двинулся из-за проигрыша мне. Одно расстройство. Расстройство? Естественно. Думаешь, мне нравится драться с этим монстром просто так? Заплатите мне за бой, черт возьми. Но тебе понравилось, кажется. Брось ты. Я ненавижу насилие. Уж не тебе это говорить. Но, честно говоря, немного полегчало. Да? Рада за тебя. Я победил бы, если продолжили. Не болтай ты. Тебя же дядя сильно приложил. Умолкни. Всегда найдется кто-то посильнее. Естественно, сильнее я. В прошлом я думал, что мне его никогда не победить. Извините за беспокойство. Не волнуйтесь. Все же умудриться нанести вам столько ран. Разве вы не горды, как отец? Нет, он все еще зелен. Все-таки сдал старикан. Пора уже и на покой. Господин Генма, куда вы? Подожди, Казума, ты куда собрался? В ванну! Релиз подготовлен командой RG Animex при поддержке anifilm.tv. Перевод Фаренковский, оформление Химик. Роли озвучили Моса и Константин. Тайминг Doom 13. Работа со звуком Pro Gamer. Отдельное спасибо Фаю. Озвучено в 2014 году для бесплатного ознакомительного просмотра. Не для продажи. До новых встреч! Уцуми наложил проклятие на членов женского теннисного клуба? Уцуми, а разве это не ты помешанный фотограф из класса Наносы? Сколько же людей, имеющих необычные способности, прибыли в Токио? Да не могло этого случиться на самом деле. О нет, Наноса в опасности! В следующей серии «Печати ветра». Как победить мага? Что? И Казума вовлечен сюда?